То, что вы не слышали его, это ваши проблемы. А ответ в чем был? Ответ еще раз могу повторить: да, Богдан Хмельницкий называл себя русским. Но русскими назывались жители православные, Великого Княжества Литовского и Королевства Польского. Это белорусы и украинцы. А жители Московского государства, или как вы любите называть, русского государства. Назывались во всех источниках московиты. Поэтому, конечно, он был русским. Слово русский имеет отношение к слову украинец. Это укра... наше старое название украинцев. На каком основании вы его считаете русским? Только потому, что он себя считал русским? Потому что он был сыном русской шляхты. Русский. В... В Москве шляхты ну, вот, никогда... На тот момент. Я тебе звук выключу, чтобы ты понимал.